Почему? Почему океан такой соленый, но при этом реки и озера пресные? Вообще, это история длиной в миллиарды лет. Дождь постоянно размывает горные породы и вымывает из них соли и минералы. Все это по рекам стекает в океан, и реки приносят тонны соли каждый день. Но при этом вопрос, почему, если реки пресные, то не преснеет океан? Все довольно-таки просто. Вода у нас испаряется из океана, но при этом соль-то остается, и поэтому океан все так же остается соленым. Она накапливается уже более 4 миллиардов лет. Плюс вулканы на дне океана тоже добавляют свои минералы. В итоге океан стал огромным соленым котлом, а реки — это просто временный путь доставки. Вы меня спросите, и что с того? А то, что по сути вся соль в океане — это результат работы огромной геологической машины Земля за миллиарды лет. Без этого процесса наша бы Земля выглядела совершенно иначе.